Короче, в гараже валялась вот такая вот сигнализация Елена Ша-10/6 92-го года. Вот, от нее крышка. В общем, решил вскрыть, посмотреть, что внутри. С надеждой, может, что-то драгметалл есть. И да, здесь есть микросхемки с позолоченными ножками. Конденсаторы КМ оранжевые, не помню содержание. Там платина, палладия здесь нету, в них платина. Вот, стоит еще РС какая-то, РС-22, но надо ее смотреть, приемная она или нет. И 2 транзистора с позолотой.